Всем привет, с вами я, Макс, и вы снова на канале Шестеренка, и сегодня мы приступаем к обзору новой экшн-камеры от компании DJI, это Action 3. Поехали! Что я могу сказать? Первое впечатление на самом деле достаточно приятное, хотя, как вы понимаете, без косяков, ну, конечно же, невозможно. Ну, как же можно без косяков? Я взял вот такую вот минимальную комплектацию, то есть это самый простой вариант, который продается на рынке, самый дешевый вариант. На момент покупки, я не буду сейчас точно врать, ну, где-то по сравнению с 11-й GoPro он стоил, по-моему, на 10 тысяч рублей, ну, плюс-минус дешевле. Выглядит она офигительно, очень похожа на первый вариант. Сделано, естественно, очень качественно, все очень удобно, линза съемная, то есть вы ее можете абсолютно спокойно, если вдруг покоцаете, открутить, причем откручивается она удобно, хотя у GoPro она тоже откручивается, ну, в общем, меняется, и это хорошо, в отличие от тех же Insta360, но там, к сожалению, не вариант, хотя могли бы что-то придумать. Ладно, это уже в другом обзоре, наверное, будет. Сейчас у меня в наличии только десятка, 11-я, как вы знаете, идет, и это первое, что пришло ко мне на тест. Action 3. Еще раз повторяю, давайте посмотрим, что идет в минимальной комплектации. Итак, что внутри коробки в минимальной комплектации? Ну, естественно, сама камера, плюс кое-какие бумажки идут, болт идет, естественно. Дальше у нас идет Type-C, что мне больше нравится гораздо, чем USB в Type-C. Наклейки DJI. Вот такая вот липучка. До 40 градусов, до минус 10. В общем, типа крутая липучка, но она реально гигантского размера идет. Не знаю, нужна она, не нужна. Дальше идет вот такое вот колечко. Я так понимаю, что это на замену вот этого, если вдруг вы потеряете. Вообще, в принципе, ну, оно резиновое, удобно, наверное, не бьется. Не знаю, нафига оно нужно. Как бы, ну, колечко идет. Естественно, идет фирменное крепление компании GoPro. Вот таким вот образом оно выглядит. Прилепляется на магните. Очень удобное, вам честно скажу. Не всегда удобно его отрывать, как-то непривычно. Но вроде как держится хорошо. То есть все испытания на моноколесе, в общем, на всех видах оно прошло, держится классно и проблем нет. Естественно, цена, наверное, гораздо больше, чем у стандартного GoPro-шного. И самое, наверное, главное, это защитный получехол, наверное, как это сказать. Это в минимальной комплектации. То есть он вот таким вот образом отгинается здесь. Вот видно, да, вот эти штуки. Они чуть-чуть отгинаются, и, соответственно, камера засовывается у нас вот таким вот образом с передней части, то есть вы чуть-чуть отгинаете. Оп. И защелкивается. Держится она насмерть, я вам честно говорю. И вот здесь вот как раз-таки, здесь вот кнопка включения, она тоже жесткая, но ее хотя бы как-то, я не знаю, то ли ощущаешь. В общем, здесь она, хотя вот это вот очень жесткая. В чем плюс вот этого бокса? То есть, естественно, он у вас защитит от ударов, то есть от падения, от чего-то такого, но здесь нету ни горячего башмака, ничего. Это, мне кажется, главный минус вот этого бокса. То есть ты не можешь ни прилепить ни микрофон, ничего, ни петличку там какую-то. Единственный плюс то, что теперь ее можно еще и сбоку прилеплять. Вот таким вот образом. Плюс, естественно, работает стандартное крепление, которое вот сюда входит. То есть вот так у вас получается GoPro, и так вот, я не знаю, будете... Блин, вот отсюда ее как-то не очень удобно отцеплять, если честно. А вот здесь вот очень удобно. Вот здесь прям вообще идеально. Вот так вы можете снимать TikTok. Вот такая вот комплектация, минимальная. Вот здесь вот будут основные такие параметры, которые, я думаю, будет кому-то интересно почитать. Но так как камеры практически все одинаковые, что сейчас нужно? 4К 60 кадров в секунду она снимает, 4К 120 кадров в секунду она снимает, причем она снимает достаточно неплохо. То есть замедленные видео slow-mo. Что мне понравилось? Во-первых, их не надо редактировать потом, да, то есть у вас уже получается готовый файл в 4 раза замедленный. Ну, грубо говоря, 4х, и если вы снимаете в 1080, соответственно, 8х. Она снимает действительно прикольно, то есть каких-то
проблем нет, ее очень удобно редактировать, то есть потом уже ничего не надо делать, вы можете прямо уже на ней посмотреть в замедленном варианте, все это дело проверить, я не знаю, скинуть на компьютер, в общем, как обычно. 4К она снимает. Что касается перегревов, в отличие от GoPro, смотрите, какая штука, она не перегревается, хотя она вроде как перегревается, и она отключает задний дисплей, передний дисплей, то есть включить его уже нельзя. Через какое-то время она все это дело отключает, соответственно, и дописывает до конца, то есть она убивает батарейку. Проработала она у меня час 28, с учетом того, что я поставил режим не отключать задний дисплей. То есть вот я поставил, допустим, я иду что-то снимаю, могу час 28 идти, ну где-то в середине, наверное, даже ближе к началу она отключила задний экран, потому что перегрелась. А максимальная температура, которая у меня была, это 47-48 градусов, где-то так. Это прям максимальная, которая была, с учетом того, что она работала почти 1,5 часа. Давайте посмотрим, как это было. Переходим дальше. Что касается вот этих креплений, я, к сожалению, Action 2 пропустил, и мне очень понравилось вот это крепление. Если как бы у вас есть возможность купить таких много и поставить, я не знаю, например, на рюкзак, на штатив, на еще куда-то, в общем, на шлем, на велосипед, то есть вам нужно просто нажать и прилепить ее на другую. Это классно, это очень удобно, это огромный плюс, но с другой стороны, если вдруг вы забыли это крепление, вы уже никуда ее не прилепите. У GoPro хоть ножки есть, и плюс еще эти ножки можно поменять на, ну, грубо говоря, на обычную резьбу, чтобы прилеплять к обычному штативу. Ну, хотя кому-то это надо, кому-то это не надо, но я думаю, что это не такая важная вещь. Дальше. Основные плюсы по сравнению даже с той же десяткой. Здесь также два экрана, оба, причем тачскрин. Передний экран тоже можно нажимать, тоже можно все дело переключать. Честно сказать, крайне неудобно. Вот сразу скажу, что это скорее такая мулька-фишка, которой они просто хотели поддеть, мне кажется, GoPro, типа у вас ни хера не работает, а у нас вот, пожалуйста, и передний тачскрин, и задний тачскрин. Нафига это сделано? Честно говоря, ну, я не особо понимаю. Ну да, возможно, когда ты снимаешь только себя, тебе проще поменять. Но, честно сказать, вот за 2 дня я тестировал ее, катался, я ни разу им не воспользовался, ну потому что у меня еще перчатки, задний экран нормально откликался, передний, в общем, ты тыкаешь пальцем на все, что можно, неудобно, скажу сразу, неудобно, но иногда может помочь. Но, друзья, здесь очень классная фишка, которую, я надеюсь, GoPro 11 возьмет себе на вооружение, хотя, по-моему, там нет, не буду сейчас спорить, когда придет, там посмотрим. То, что вы можете отключить любой экран, допустим, если вы постоянно снимаете себя, да, я не знаю, ходите с селфи-стиком, здесь у вас микрофон, и вы только записываете себя, вам не нужен задний экран, и он отключается. То есть вы можете отключить задний экран, пользоваться только передним. Если вы снимаете только так, соответственно, вы можете отключить передний и пользоваться задним, вы можете включить оба экрана. На мой взгляд, это офигительно классная штука, ну и плюс наверняка это экономит какой-то заряд батареи. Почему не сделать это в GoPro, хотя бы с выходом новой прошивки, я понять не могу. Дальше давайте посмотрим вообще, как она выглядит. Поехали. Камера симпатичная, камера заметно меньше, чем GoPro. Кнопка включения, кнопка выключения. Если мы нажимаем на кнопку записи, горячий старт работает очень быстро. То же самое нажали. Что мне понравилось, видите, идет отсчет. Если вы нажмете по экрану, то, соответственно, вы можете продолжить работать с включенным экраном. Такого я на GoPro не видел, например. Здесь идет просто включение. Единственное, что непонятно, вот я нажал на кнопку включения, включил я ее, не включил. Включается она достаточно быстро.
Мне это очень понравилось, то есть в этом плане. Здесь идет крепление для магнитного держателя. Вот таким вот образом, то есть никакого своего крепления нет. Если вы забыли его дома, никуда прилепить нельзя. Здесь все прорезиненное. Естественно, идет подключение для Type-C. Ну, как везде. Очень удобно, кстати, все открывается. Мне очень понравилось, гораздо удобнее, чем на GoPro. Вот честно вам скажу, все прям понятно и очень удобно. Здесь идет карта памяти, естественно, батарейка. Сверху включение и динамик. Второй однозначный плюс по сравнению с, наверное, со всеми GoPro, которые есть, это Type-C, который есть сбоку, к которому вы можете без геморроя вот через вот такой вот простой, самый дешевый алиэкспрессный переходничок, то есть это у меня идет для телефона, для какого-то старого Type-C в микрофон и наушники. Я его подключаю сюда, подключаю либо свою петличку, либо беспроводной микрофон, петличку, в общем, все, что хотите. Появляется значок, то, что он работает. И он работает, зараза, без всяких переходников, которые, как вы знаете, для GoPro, для Insta60 они подешевле, но для GoPro они стоят каких-то, ну, по-моему, там 2-3, а то и 4 тысячи. Ну, мне кажется, что это... Ну да, понятно, вы купили один раз, он работает на всех, но все равно, блин, его надо покупать. А здесь можно купить, мне кажется, либо поменьше переходник, у меня просто здоровый, либо уже конкретно петличку в Type-C, если вы вот постоянно будете ходить и вот так говорить. В общем, удобная штука, однозначно. Давайте, наверное, сейчас протестируем, как она звучит через Type-C, через вот эту петличку, просто напрямую через этот переходник. Поехали. Смотрите, что я сейчас сделаю. Включаю Action 3. Так, перехожу на запись с Action 3. Сейчас идет запись на Action 3 в домашних условиях, но мы проверяем с вами не качество записи, а качество звука. Естественно, записывается звук на встроенные микрофоны Action 3. Сейчас я буду подключать вот эту вот хреновинку и вот эту мою петличку, через которую вы слышали запись вот с той камеры, которая стоит вон там. Так что, вынимаю петличку. Вот она у меня идет, видите, все честно. Так, я не знаю, подключится ли она на горячую. Вставляем сюда. Вставляем вот так вот. Так, прошу прощения. Так. Во! Смотрите, все заработало. На экранчике появилась микрофончик. И, по крайней мере, я сейчас вижу, как он работает. Так. Раз, два, три. Раз, два, три. С вами я, Макс. Вот я, смотрите. Вот, специально подальше поставлю на коробку. Раз, два, три. Раз, два, три. С вами я, Макс. Это канал Шестеренка. И вы меня слышите через вот эту петличку. Через обычный дешевый переходник на камеру Action 3. Ну, вообще он для телефона, но я использую для Action 3 сейчас. Так. Берем обратно. Раз, два, три. Раз, два, три. Вырубаем. Вы все сами слышали. Выглядит все это вот таким вот образом. Да, показываю еще раз. Все работает. Именно петлички с Type-C у меня сейчас нет в наличии. Но, по крайней мере, все, я думаю, будет работать процентов на 90. Так что те, кто уже попробовал там с петличками, конкретно петличка именно с Type-C, обязательно напишите внизу, работает ли все это дело или нет. Наверное, два основных плюса, которые мне понравились, это отключение экрана и подключение микрофона без всяких геморроев и переходников. Я перечислил, а, к сожалению, каких-то еще плюсов по сравнению с GoPro я не заметил. Ну да, она не перегревается, но с другой стороны, все, наверное, понимают, что в домашних условиях при жаре, я не знаю, снимать 1,5 часа на экшн-камеру, ну это ненормально. Экшн-камера предназначена, чтобы вы двигались, да, ехали на велосипеде, бегали по пляжу, купались в воде, еще что-то. Плюс у нее еще, да, водонепроницаемость, по-моему, 16 метров, у этой 10. Но если вы хотите заниматься дайвингом, то 16 вам будет мало, соответственно, в любом случае будете покупать бокс, что для GoPro, что для экшена, неважно. Давайте посмотрим по-быстрому, что у нее за меню и как вообще все это дело выглядит. Поехали!
Поехали. По меню справа снизу у нас есть циферка 1, это зум. Если вы поддержите на него, то можно делать вот такие вот интересные штуки до 4х. Но, как вы понимаете, естественно, это зум цифровой, никакой оптический тут и не будет. Как это выглядит на деле, давайте посмотрим. Надо на него как-то нажать. Вот типа зум, смотрите, максимальный зум на 4К 60 кадров в секунду. Так, а как... убрать также назад, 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 назад и минимальный зум. Справа у нас батарейка. Снизу, если нажимаем, это у нас переключение режимов. Соответственно, от 1080, от 24 кадров до целых 240. 2,7К уже 120 кадров. 2,7К 4 на 3 60 кадров. 16 на 9 4К 120 и 4 на 3 60 кадров. Справа у нас RS, это Rocksteady. Можно выключить. Видите, он сразу отдаляет и, соответственно, стабилизация включена, он чуть-чуть приближает. Ну, это как и везде. Длительность цикла, это можно включить, естественно, кусочками. Он будет записывать вот таким вот образом. Оставим 4К, 60 кадров. Переходим сюда. Дальше, если мы нажимаем на камеру, мы можем выбрать, естественно, фото, видео, замедленная съемка. Чем мне понравилась замедленная съемка, она воспроизводится и записывается сразу замедленной. То есть потом уже в постпродакшене делать ничего не надо. Так, дальше у нас есть таймлапс. В таймлапсе что у нас по меню? Можно переключить, естественно, на гиперлапс. Автоматическое можно выставить вручную скорость. Также можно таймлапс поставить тоже, как вам нравится. Есть готовые, видите, предустановки. Так, и можно еще, видите, поставить таймлапс. Появилась вот такая штука. Можно включить ночной, не ночной. 1080p, естественно, можно переключить на 4К. И таймлапс, и, естественно, гиперлапс тоже на 4К переключается. Ну и 1080, как всегда. Что у нас идет по замедленной съемке? По замедленной съемке здесь, в принципе, все элементарно. 4х это в 4К, 4х 2.7К и 8х 1080. По фото, что у нас идет по фото? 16 на 9, 4 на 3. Можно поставить, естественно, обратный отсчет. Ну и, грубо говоря, все. По фото больше ничего нет. Справа у нас проигрывание видео, то есть это то, что я вчера снимал. Нажимаете сюда, можно посмотреть, какие варианты у вас есть. Что-то отметить. Допустим, я не знаю, вот. 2 файла можно отметить, нажать на это, либо оставить, либо удалить. Ну, в общем, тоже ничего интересного, как всегда. Если мы просто будем крутить по экрану, у нас, естественно, переход в меню. Дальше, смотрите, еще интересно, нажимаем на батарейку, он показывает в процентах. Очень, кстати, удобная штука. Первое у нас идет в меню, это, естественно, свои пресеты. То есть их изначально нет, вот стоит C1, вы заходите сюда, и уже то, что вы выставили, вы можете сохранить. Допустим, я сейчас выставлю 4К, там, я не знаю, 4 на 3, и сохраню его уже каким-то образом. Видите, вот у меня фото сохранено. Могу добавить другой. Сколько штук, честно говоря, я не пробовал, но я думаю, что будет достаточно. QS это кнопка включения, она же кнопка QS. Смотрите, что будет, если мы нажмем на нее. Видите, он у нас будет с голосовыми подсказками. Это вот первая штука. Можно убрать ее, можно поставить, чтобы вдруг вам не смотреть на экран. Дальше переключение экранов. Можно поставить, чтобы этой кнопкой можно было переключать экраны. В общем, вот все, что вы здесь отметите, этой кнопкой можно будет выбирать. Тут, например, воспроизведение можно убрать, можно поставить гиперлапс. Нажимаем сюда. Ну, иногда подтупливает, да, экранчик, тут ничего не могу сказать. Нажимаем на QS, и вот мы можем сразу переключать, что у нас есть. Ну, на самом деле, очень удобно. Можно сразу перейти в настройки QS. В общем, меню мне понравилось, если честно, каких-то проблем я не нашел. Яркость экрана, настройки, это основные, это снапшот, видео, гиперлапс. Дальше у нас идет предпросмотр на одном экране, то есть если мы это выключаем, работает 2 экрана, если включаем, соответственно, будет работать 1 экран. Голосовое управление, тоже можно выбрать языки, можно голосовые команды, я не знаю, это на китайском, на русском, по-моему, сейчас еще нету. Режим подводного плавания для вашего удобства, он пишет, что здесь нужно, какие команды будут работать.
Дальше беспроводное соединение, соответственно, можно все это дело настроить. Вот, конвертация видео, 264 кодек, HAVC, более высокая, ну, в общем, он вам все показывает, тоже ничего нового. Громкость, соответственно, высокая, средняя, низкая. Выключить звук, сетку можно включить. Подавление мерцания стоит автоматическое, 50-60 Гц. Управление именами, название папки. Можно использовать хранение файлов после выбора имени. Ну, грубо говоря, вы можете складывать файлы в нужные вам папки. Так, выключение экрана у меня сейчас стоит никогда. И, естественно, когда вы уже включаете запись, он может отключаться через минуту, через 5. Но это уже как вам нравится. Я просто для теста поставил, чтобы он не отключался. Дальше. Светодиоды. Автовыключение, если не пользуетесь, через 5 минут. Калибровка горизонта. Так, сейчас я не буду. Это лайв-трансляция, соответственно, все это дело тоже работает только через мимо. Напрямую, естественно, не работает. Языки, дата, время, форматирование карточки, заводские настройки, информация об устройстве и информация о совместимости. Так, здесь все. По вот этой менюшке все. Это фиксация положения. То есть, соответственно, фиксация положения, вот видите, у меня сейчас зафиксировано. Если я переверну вот таким образом камеру, ничего не поменяется. А если я ее уберу, то у вас все будет вот таким вот образом. Хоп, видите, перевернулось. Хоп, обратно перевернулось. Так что не знаю, надо вам это или не надо. Дальше замочек. Это экран блокировки. Выключается вот таким образом. Не с первого раза, имейте в виду. Голосовое управление и, соответственно, это у нас что? Полноформатный, неполноформатный режим. Это у нас идет для переднего. То есть, смотрите, вот таким вот образом все будет выглядеть вот так вот. Если я вот это вот сделаю вот так, мне больше нравится, то я буду видеть все, что у меня будет попадать в кадр. Соответственно, на мой взгляд, это удобнее. Давайте пройдемся по переднему экранчику. Если честно сказать, он не очень удобный, на мой взгляд. Видите, чтобы его открыть, нужно вот попасть вот во все это дело. То же самое, батарейка работает. Так, зум работает. Зум тоже работает. Ну, в общем, на самом деле, это такой геморрой. Ну, да, это прикольно, но не знаю. Про настройки. Так, это у нас проигрывание, то, что вы записали. Я не знаю, если честно, для меня лично не очень удобно управление вот этой вот всей мелкотней. Но по большому счету все работает, и меню все то же самое, только все обрезанное и, в общем, все обрезанное. А где у нас тут-то, подождите? Вот, здесь еще ручные настройки профессиональные, то есть можно выбрать угол обзора. Сверхширокий. Используйте широкое объектив, сокращение переломления. Так. Активация приоритета EES, слабом освещении, устранение динамических смаз, резкость изображения может снизиться, если освещение слишком слабое. Оно и так, если честно, снижается. Дальше у нас идет ручные настройки, идет настройки микрофона, канал стерео, подавление шума, откуда будет записывать, ну, в общем, все элементарно. Все, по меню больше ничего нету. По меню все ясно, в принципе, можно к любому меню, на мой взгляд, привыкнуть без всяких проблем. Давайте, наверное, перейдем к самому страшному. Это, на мой взгляд, качество изображения, даже по сравнению с десяткой. Как вы знаете, у меня идет уже 11-я GoPro, и все вот эти три камеры, плюс 11-я GoPro, может быть, я еще впихну туда Insta360, будут на обзоре 11-й GoPro, будет полноценное сравнение по записи звука, по записи видео, поэтому не забывай подписаться, и, в общем, ты скоро все это дело увидишь, я надеюсь, если Почта России не подведет. Так, переходим к качеству видео. Давайте, наверное, просто посмотрим сравнение с десяткой, небольшой ролик и по звучанию микрофона, как что записывает, и по изображению. Поехали! Это первое дневное сравнение GoPro 10. Друзья, хочу сказать сразу, что сравнивать десятку с Action 3 я особо не собирался,
Просто хотел вставить вот этот небольшой ролик сейчас специально для вас. На самом деле выйдет полноценное видео, когда придет GoPro 11, и я сравню все три камеры, чтобы уже не было никаких вопросов, чтобы было полноценное нормальное сравнение. Надеюсь, сейчас меня слышно, сейчас очень сильный ветер, да, снимается 4К 60 кадров, что на десятку, что на Action 3. Я еду, да, вот видите, я все-таки еду. Я не стою на месте, так что вот можете посмотреть. Не знаю, мне кажется, что днем вообще, наверное, различия никакого не будет. Хотя по картинке Action 3 чуть посочнее. Ну вот, визуально на экране, ну может это просто настройки экрана или еще чего такого плана. Не знаю, видно меня, не видно. Мне почему-то кажется, что на Action 3 чуть-чуть посветлее идет. Не знаю, давайте проверим звук. Итак, раз, два, три, четыре, пять. Сейчас вы слышите звук с DJI Action 3. Раз, два, три, четыре, пять. Сейчас вы слышите звук с GoPro 10. Это, наверное, самые худшие условия, которые будут на данном тесте. Потому что свет здесь вот один горит с трудом. В общем, практически освещения никакого нету. Сейчас очень сильный ветер. Вертикальное видео. На обе камеры, на GoPro и на Action 3. Тёма нашел замочек. Вот такой вот. Прикольно. Не знаю, видно меня или нет. Сейчас попробую пробежаться. Тест в вертикальном режиме. Стабилизация. Раз, два, три. Как-то так выглядит. У-у-у-ха! Мы просто за дочкой опаздываем в садик, поэтому у нас съемка такая экстремальная. После того, как я все это дело заснял, как я пришел домой, мне казалось, честно вам скажу, что Action 3 снимает лучше, чем GoPro 10. То есть по экранчику мне казалось, что реально лучше. Но как я посмотрел при монтаже, в общем, сравнивал, я сидел, вот есть небольшое впечатление, даже не по цветовой там гамме, там что-то ярче, что-то сочнее, хрен с ним со всем этим. Создается впечатление, что Action 3 замыливает изображение. Вот обратите внимание на данную картинку. Посмотрите, сейчас я поставил на паузу, специально сделал 2 скриншота, приблизил их на 200%. Я не знаю, может быть у меня уже какой-то глюк, может быть нет, но мне кажется, что десятка снимает четче. А что касается того, что она чуть-чуть потемнее, я поставил 3200 ISO максимум, да, здесь, по-моему, можно 6400 поставить, здесь я ничего не менял, но смотрите еще какая штука. Во-первых, замыливание. Мне показалось, что это минус и то, что она снимает чуть похуже, но замыливание это еще ладно. А если посмотреть даже вот на эту же фотографию, которую я вам сейчас показывал, то светлые части все-таки забивают на GoPro. Они как-то выглядят, я не знаю, более реалистично. В общем, на GoPro изображение мне, как ни странно, понравилось больше. Что касается стабилизации, вы тоже видели, да, мы вот только что в ролике бегали и в ночное время, и в дневное время. Мне кажется, что по стабилизации все отлично. Что касается вот этой штуки, да, 45 градусов, кому-то надо, кому-то нет. Здесь это есть, в 11 GoPro это 360, то есть можно крутить как хочешь. Но, на мой взгляд, лично мне это не особо надо, поэтому мне бы этого хватило выше крыши, то есть, не знаю. Мне кажется, нормально. Стабилизация нормальная. Что касается съемки ночью, вы видели, она
ужасные, что на GoPro, что на Action 3, я думаю, что на 11-ю GoPro, что на Insta360 X3, даже One Inch сенсор, который идет. В общем, ну, реально, если сравнивать с нормальной камерой, то запись говно. Я думаю, что все со мной согласятся, что на экшн камеры снимать вечером, даже вот в такой вот обстановке, в обычной квартире, вот просто в дневное время, все равно ты видишь какой-то шум на большом экране. На телефоне, там, для Ютуба, для Инстаграма, для ТикТока это все идеально. Я думаю, любая камера вам подойдет, даже 9-я, 8-я GoPro. Ладно, 7-ю не будем брать, с 8-й начнем. Так что... стоит ли за нее переплачивать 10 тысяч? Я имею в виду за 11-ю GoPro. Пока вам точно сказать не могу, скажу вам в следующем обзоре, когда придет 11-я. Но мне кажется, если вы не такой привередливый, вам нужна недорогая, качественная, хорошая камера, то экшен вполне вам подойдет. Ну, это на мой взгляд. Давайте еще посмотрим сейчас ролик, такой, я не знаю, 2-3-минутный, 2-минутный. В общем, все видео именно с этой камерой, плюс замедленная съемка, вечерняя. В общем, все. Поехали, смотрим! Your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top 40s with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter, scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. No filter, I got no filter. No filter, I got no. Что касается фотографий, вот давайте сейчас посмотрим парочку фотографий. Вы их сейчас все видите перед собой на экране. Лично я считаю, что все эти камеры, начиная с GoPro и Insta и все, снимают не очень хорошие фотографии. Ну, это на мой вкус. Мне кажется, что можно нормально снять на телефон. И телефоны сейчас некоторые снимают по фото, мне кажется, гораздо лучше, чем экшн камеры. Да, если ты там прыгаешь с самолета, естественно, ты не будешь там телефон брать. Проще на GoPro или на Action 3 снять. Ну, это уже на вкус и цвет. Лично я даже фотографии не хочу рассматривать как какой-то плюс к экшн камере. Ну, не знаю, мне это не интересно. Это экшн камера, она должна быть в первую очередь камерой, а не фотоаппаратом. Ну, это на мой взгляд. Давайте сравним просто включение. Нажимаю на обе камеры. GoPro включается, как вы понимаете, гораздо дольше. Отключение. Так, а GoPro надо дольше подержать. Так, и давайте запустим горячий старт. 1, 2, 3. Ну, соответственно, экшен гораздо быстрее. Ну, не гораздо, но быстрее. Видите, о чем я говорю? Если я сюда нажму, я могу продолжить работу. А, например, на GoPro, вот я нажал на запись, да, я нажал еще раз на запись, и я не успеваю. То есть она сразу выключается, вот это мне тоже не понравилось, и постоянно работает экран. Так, а что я еще хотел показать по сравнению с GoPro? Однозначно
на GoPro кнопка гораздо удобнее. Вот честно вам скажу, я сейчас катался в перчатках, и я не могу понять, она очень жесткая, я не могу понять, нажал я ее или нет. Если я хочу просто включить, вот на эту очень сложно нажать, на эту гораздо легче. Я не знаю, почему это, то есть у меня GoPro не такая там заюзанная или еще что-то, она и была изначально такая, но имейте в виду, что вот нажимаешь сюда, а здесь как-то все это гораздо проще. Не знаю почему, но мне кажется, что проще. Фух! Так, ну, наверное, я уже показал все, что можно про нее. Я даже не знаю, что еще сказать. Наверное, будет интересно как раз-таки сравнить ее с 11. Стоит ли переплачивать лишние 10 тысяч, мы, наверное, узнаем уже в следующем видео. Друзья, я хочу сказать, что камера неплохая, все очень классно. Единственное, что мне не понравилось, что немножко размазанное изображение. Возможно, это как-то исправят с выходом прошивки. Здесь уже выходила прошивку, я обновил, естественно, на последнюю, чтобы все это дело вам заснять. В общем, друзья, вы все видеоролики вы видели. Надеюсь, что YouTube их не убил очень сильно. В общем, для YouTube, для ТикТока, для всех этих дел, мне кажется, камера подойдет с лихвой, и покупать ее можно однозначно. Она не перегревается, да, она выключает экран, очень удобно снимать себя, очень удобно все снимать. В общем, экшн-камера нормальная, каких-то супер плюсов я не нашел, поэтому хорошая камера за свои деньги. Это на мой взгляд. Так что, друзья, обязательно пишите свое мнение, обязательно подписывайтесь на мой телеграм, ставьте лайки, оставляйте комментарии, с удовольствием вам отвечу. Так что, друзья, с вами был я, Макс. Надеюсь, данный обзор был для вас полезен. Всем удачи, всем пока!